делать крекеры из пророщенных зерен есть у меня гречка ну, разная про пророщенности чуть-чуть только вот здесь проклюнулась этой гречечки несколько дней уже вот маш вот уже хорошие здесь ростки чечевица и семя льна вот возможно добавлю еще клетчатку амаранта. Это все я сейчас измельчу. Потом будем выкладывать на противень с пергаментом. Забыла, есть у меня замоченная расторопша. Она еще, конечно, не очень проклюнулась, но все равно я немного ее тоже возьму. Из тыквы для цвета, аромата и полезности. Пиенты выкладываю на противень и разравниваю лопаткой, чтобы было ровненько везде, гладенько, одинаково. В таком виде этот противень отправится в духовку. У меня в духовке регулируется температура. Я буду ее менять от 60 до 40-45 градусов. Вот, через несколько часов поразделяю на крекеры.